Настоящий хостел, потому что кто мониторит рынок недвижимости и предоставления услуг в Чернигове, знает, что есть подобие хостела, но действительно уровня европейского и с названием хостел, ну такого еще в Чернигове нет. С сегодняшнего дня уже есть, официально сейчас будем открывать. Спасибо, хочу сказать совладельцам данного мероприятия, было действительно много трудностей, которым не всегда, которые планируешь, но тем не менее. Богдану и Виталию отдельное спасибо. И уверен, что еще есть им что сказать. Хочу всех поблагодарить, что собрались сегодня. Прошу строго не судить наше детище. Были проблемы, э но надеюсь, что мы их успели исправить. Э мы старались. Спасибо. У нас есть традиция с друзьями, мы каждое лето стараемся куда-то выбираться. В этом году мы выбрались в Одессу, ощутили на себе, насколько дорогое жилье. Вот. И поэтому, когда вернулись, наверное, в наш родной город, вот с этого оно все и начиналось. То есть надо открывать что-то доступное и возможное каждому. Поэтому всех приглашаю, для всех открыты эти двери. Днем и ночью мы всех ждем в гости. Спасибо, что собрались. Спасибо вам. Ребят, потому что вот нужно первый европейский хостел в городе Чернигове буквально через несколько секунд станет официально открытым и двери нашего хостела будут ждать все как туристов, так и жителей города Чернигова, которые поддерживают идею отличного туризма, отличного отдыха в кругу друзей и в кругу тех, кто может поделиться своими идеями, своими историями. Поэтому... Аплодисменты, дорогие друзья! Хостел Лео открыл свои двери с сегодняшнего дня для всех посетителей города Чернигова, для всех вас. Ну и можно вот да, поблевать всех присутствующих. Это хорошо. Дорогие друзья, ну и конечно же всех вас приглашаем в наш хостел. Всех просим заходить. Сейчас будет маленькая экскурсия. От наших ребят, поэтому всех приглашаем, пожалуйста, все заходим, смотрим, спрашиваем, пробуем, трогаем.